Приятного аппетита. Я не понял. Вы жертвы школьных прививок. Вы все сделали, что ли? Ну, не совсем все, но... Хватит тянуть кота за тестикулы. Проваливайте, давайте работать. Вы мне аппетит портите. Андрей Евгеньевич, а это случайно не Фила еда? А тебе какая разница, Романенко? Ну, Фила, ты против? Да нет, что вы, кушайте на здоровье. Тем более, что я ем в воспитательных целях. Потому что нечего своим капиталистическим индивидуализмом разрушать устоявшийся коммунизм нашего холодильника. Что внутри, то и общее. Я правильно? Конечно, правильно, Андрей Евгеньевич, мы с вами полностью согласны. Да,